если были на концерте в Москве вчера. Вот. После... Цепи сыграть? Нет. Будем все новое играть. А, да, Лера, ты тоже не слышала. Ты не слышала новые треки? С ума сойти. Готов? Трек Дениса. Сильно расстроился, дал дурака, но спасли полколпака, НБА 2К, пока наггетсы в соус макал, Карри у Кайри камень украл. Я сильно расстроился, дал дурака, но спасли полколпака, НБА 2К, пока наггетсы в соус макал. Ты ушла и забрала с собой детей, то есть детей в перспективе. То есть перспективы на этапе котлована. То есть я пришел домой и не увидел кота в ванной. Не увидел на кухне, хотя я не уверен, был у нас кот. Или попугай, или такие криповые палочки с длинными лапами. Или перспективы иметь аквариум для палочников с длинными лапами на этапе котлована, в общем. Или ты забрала дисконтную карту зоомагазина, где я продержался 2 дня. В общем, в квартире было пустынно. Хотя было немного деревьев, значит, в квартире было саванна. Не хватало только огня, чтобы экспрессом взлететь тропический лес из панических мест, где ничего не зная. Трек МС на фичер залез и начинаю читать о том, кто имел вашу рэп-игру. Наш стайл true, верстаем труд, местами вру. Но мой фристайл точно с этого трека потрут. Я вижу перед собой микрофон. Рака-мака-фо, рака-мака-фой. Он из тех людей, что говорит вместо кайф. Кайф, не знаю, в курсе ли вы за таких людей? Не знаю, в курсе ли вы за таких людей? Следующий трек вы могли слышать, он называется «После бонга». Да, конечно. Что, расшатал? Рассказать вам историю какую-нибудь пока. Прикольно, я спал. Очень нравилось спать. Вот. Потом приехали сюда, покушали и опять спать легли. Вот. Да. Мы короли развлечений. Е-е-е, все, развлечения продолжаются. Вы
уже идешь на работу, прикинь, еще не ложился. Досмотрел 8-й сезон, жалко, что умер Уилсон. Память о нем закрутил идеальный косой, на таком гусе унесли Нильса. Эта дурь выскребает ложкой мозги, прямо как глаз Уилсона Уилсона. Да, я курил весь день, а потом залип и смотрел сериалы. Да, я король олень, без дурандарта, фантазии мало. Да, я дважды все, что ты говоришь, и трижды все, что ты не сказала. Проблема лишь в том, что я выше крыш. Да кричаться сложнее, чем напиться там талу. Что не так? Видимо, проклят хоть надо мной нет из ворон. Воронки мое проклятие поступило изящнее, вставив мне из корон коронку. И все оскорбления не доходят до цели, отскакивает зубов звонко. Я самый башковитый, точнее первый после бонга. В гонке за призрачным счастьем я точно не участвую в гонке. Я на обочине дышу призрачным счастьем, первый после бонга. За призрачным счастьем я тот, кто не участвует в гонке. Я на обочине дышу призрачным счастьем, первый после бонга. Всплеск, рябью разойдется мой крик о помощи. Бутылки между строк, этикетки в чернилах тонущий. В стоге иголка Кощея, последняя ссылка в поисковой выдаче. Прошу, из этой темноты меня вытащи. Всплеск, рябью разойдется мой крик о помощи. Бутылки между строк, этикетки в чернилах тонущий. В стоге иголка Кощея, последняя ссылка в поисковой выдаче. Прошу, из этой темноты меня вытащи. Уже пришла с работы, прикинь, ничего не ложился. Посмотрел 3 фильма и опустил 7 водных. Деконструировал метафоры, вырывая их из тем модных. Потом собирал обратно путем опытным. Картину боя от глаз кроет дым, но что под ним, ведь там за шторами окно белее, чем штурмовик. Эй, свет выключи! Я привык к темноте, и расположение всех предметов давно выучил. Набил шишки буквально, но если выбьет пробки, всех выручу. Эй, рот закрой, твой аргумент инвалид, и его даже айболит не вылечит. Я знаю, что здесь я на птичьих правах, но вместо спора с тобой уж лучше из окна вылечу. И уверен, ты скажешь те же слова, бесперебойный пункт выдачи. Давай превратим все в искусство, и твой тираду отольем в бронзе и в граните высечем. Что не так? Я походно подвел черту и больше бы не раскрыл рта, но я не вижу границ, преград и стен, не вижу ни черта. Ох, я походно подвел черту и больше бы не раскрыл рта, но я не вижу границ, преград и стен, не вижу ни черта. Всплеск, и рябью разойдется мой крик о помощи. Бутылки между строк, этикетки в чернилах тонущий. Стоги, иголка Кощея, последняя ссылка в поисковой выдаче. Прошу, из этой темноты меня вытащи. Всплеск, и рябью разойдется мой крик о помощи. Бутылки между строк, этикетки в чернилах тонущий. Стоги, иголка Кощея, последняя ссылка в поисковой выдаче. Прошу, из этой темноты меня вытащи. Потом все, нам нужно проверить новые треки. Типа этот вам понравился, а предыдущий нет, значит на ним надо работать. Все бывает в первый раз, извините. Led Zeppelin. Диллинджерский план. Не нужна карта. Я истоптал сотни путей вокруг чужих пальцев. Жил по заветам старика Трашбарга и верил за тем лесом, что немного дальше вон того леса мир попросту кончался. Но у вселенной были свои представления о границах. Мы убегали от гнева, пряча заставными лица прочь из рта реальности, вырываясь облаком корицы. Эпопею спутав с анекдотом, а марафон с блицем, блин. Он опять погряз в своих сравнениях странных. В общем, прошло недели две с тех пор, как мы разгневали Всевышнего или вступили в ядерную войну с несколькими странами. Небо цвело всеми оттенками красного, воздух дрожал от постоянных инфраударов. Я сидел на крыше и думал, как же классно, блин. Небольшой фанат человечества, но они заслужили по праву. Вдруг дым рассеялся, значит, пора паковать миражи. Внизу искореженные туши знакомых и тлеющие каркасы машин.
пелена спала перед глазами, ужас последствий судного дня. Мир ждет героя, что спасет оставшихся, к счастью, это точно не я. По пожарной лестнице на улицу, мимо зомби, псов и голодных кошек, не смотреть им в глаза, не поднимать руки, практиковал невидимость с детства, так что теперь мне это не сложно. Пройтись по маленьким магазинам, самых пустынных, набрать все запасы тушенки, остановиться, когда рюкзак будет ломать спину. Как в 2001-м трещал под ногами лед тонкий, той зимой я боялся быть трусом и шел дальше, наплевав на знаки провала. Падая вниз, я не успел обернуться, так и не узнал, разрастать толпа или она ликовала. Тело мое подхватил сторож школьной лыжной палкой, достав из объятия тьмы. Я дрожал, ожидая прибытия скорой. По ночному небу разлетались искры. Над костром сушились вещи мои. Вдруг дым рассеялся, значит, пора паковать миражи. Внизу искореженные туши знакомых и тлеющие каркасы машин. Пелена спала перед глазами, ужас последствий судного дня. Мир ждет героя, что спасет оставшихся, к счастью, это точно не я. Оказ, мы встроились в крови в плазму, постоянный треск единый, насекомые вниз, не стану долго греть спину взрывом и не буду опускать нос вниз. Нужно найти солнечных панелей, найти подвал попристойней, сжимая в руке гантелю, отгонять слух преисподней. Бывших соседей, с которыми никогда и не был знаком, не смотрел им в глаза, не протягивал руки, это не только для зверей закон. Как ты будешь бороться, изгнать контакты, избегать всех по полной, сжимая в руке железку, отгонять наваждение школьное. Той зимой хмурому сторожу кидал эксперименты в окно, социум говорил, это весело. Подожди газету, пусть она дубит говно, подлей цетона, пусть она нахер взорвется, и сторож получит ожоги третьей степени. Но после взрыва ты не убежал, как все, и смотрел на горящего спасителя, как на пылающий цеппелин. Вдруг дым рассеялся, значит, пора паковать миражи. Внизу искореженные туши знакомых и тлеющие каркасы машин. Пелена спала перед глазами, ужас последствий горечи мгла. Мир ждет героя, что спасет оставшихся, к сожалению, спаситель сгорел дотла. Следующий трек вы тоже могли слышать. Он называется «Кругатьма». Очень Иван радушно принял эту новость. Блять, вы могли слышать ее. Черт возьми, утекла. Готов? Вытащу, вытряхни, выми тебе ником воспоминания в кучу, накручивая уст на историю уст, отрубив пустую бутылку, как гор за стенами твоего Эрихона, давно пусто. Ворота открыты настежь, на пир любой проходимец приглашен. Каждый человек на перу, дважды прочитан, взвешен и поделен. Но каждый днем с огнем не можешь найти себя или свою роль на этом концерте. Цепи гремят, как цирк Аида, изображение расстраивается, словно перед тобой Цербер. Целься в центр, следуй рецепту, в царстве теней все плывет, как на картинах Винсента. Плыви вместе с ними и просто повышай на этикетках проценты. Я ухожу во тьму, тремор заменяет мне компас. Бокал пробьет корму, полусухим заливает корпус. Не может... Рука в рукав свитшота. И чтобы открыть глаза, мне необходим штопор. Я ухожу во тьму, тремор заменяет мне компас. Бокал пробьет корму, полусухим заливает корпус. Отражение попадет, рука в рукав свитшота. И чтобы открыть глаза, мне необходим штопор. Выходной, выгребной, вынуто, вырвано, выброшен кучу. Случайно здесь оказался, конечно, слушай. Для таких вещей придумали случай. Всю жизнь ты
космос покажет места и нальет альбеки хамис. Последние живые души только в этом паре остались. Видишь, ты диджейским пультом красным неоном горят. Мэне! Текел! Фарес! Я ухожу во тьму. Тремор заменяет мне компас. Бокал пробьет корму. Полусухим заливает корпус. А дрожжи не попадет. Рука в рукав свитшота. И чтобы открыть глаза, мне необходим штопор. Я ухожу во тьму. Тремор заменяет мне компас. Бокал пробьет корму. Полусухим заливает корпус. А дрожжи не попадет. Рука в рукав свитшота. И чтобы открыть глаза, мне необходим штопор. Выскочка, выжимка, выкидывай свой рынок, выпада, выскатал, выгадал, выгод на слово, выводок, выкинул в кучу, но никому не понять, ты спина справил, наполнили комнату, буквы из проби, но только да, непонятно, все покрылась стена, стена не одна, и кругом круга тьма. Мэны, порядок вещей придается измене. Мэны, из углов подворотен движутся тени. Текел надписью порхнет, когда ты поднимешь веки. Упорсин на кровавых мальчиков из глаз не смоет визин. Раздели путь с Балтазаром один. Я ухожу во тьму. Тремор заменяет мне компас. Бокал пробьет корму. Полусухим заливает корпус. Не может голова пролезть в прорезь свитшота. И чтобы открыть глаза, я ухожу во тьму. Тремор заменяет мне компас. Бокал пробьет корму. Полусухим заливает корпус. А дрожжи не попадет. Рука в рукав свитшота. И чтобы прервать полет, я направляюсь в стопор. Следующий трек называется «Моя лень». «Моя лень» посвящается человеку, написавшему музыку, Сергею Посибаледрес, человеку ответственному, ну нет, не ответственному, причастному к созданию крысы. Моя лень пашет за двоих. Моя лень пашет за двоих. Моя лень пашет за двоих. При первых шагах активности кричит: задави их. Истошно. И что с того, что не вышло на торте вишни? Тише едешь, быстрее скиснешь. Постареет и рассыпется, высохнет бытность хитреца. Прыгнет и не продвинется. Гильотина не убьет висельника. Гильотированный не боится виселицы. В поте лица выслужится перед вами. Вы такие классные, вам бы вечно в гору толкать камень. Писать одними мазками восточная традиция. Гильотина не убьет висельника. Гильотированный не боится виселицы. Моя лень пашет за двоих. Моя лень пашет за двоих. Вырезаю веки, умываю руки на глазах твоих. То не полный овал и пятно зрачка. Колени ходят коленвалом и ведут врача. Стекло в стол слалом, в руках розочка. Дверь не закрыл и сквозить стало. Ты что, в лифте зачат? Твои кнопки пожгло и в углу моча. Глупо даже на двочах роковал спустя рукава. Наковальня на голову валится.
Что же из пробитой головы выльется? Гильотина не убьет висельника. Гильотина баны не боится. Виселица на ковальне на голову валится. Что же из пробитой головы выльется? Гильотина не убьет висельника. Гильотина баны не боится. Виселица на ковальне на голову валится. Что же из пробитой головы выльется? Гильотина не убьет висельника. Гильотина баны не боится. Виселица на ковальне на голову валится. Что же из пробитой головы выльется? Гильотина не убьет висельника. Гильотированный не боится виселицы. Моя лень. Паша за двоих. Моя лень. Паша за двоих. Моя лень. Паша за двоих. При первых шагах активности кричит: задави их. Возможно, голос глаголит не под кожей, из мест ухоженных такую паранойю проспали. Ну что же вы, партизанский отряд строит, строим штурмовать Альпы. Я рисую на асфальте белым мелом парабеллум. Моя тень тянет нас двоих. На канале только снег, на канале тонкий лед наклоняет горизонт. На канале тонкий снег, на канале тонкий лед наклоняет горизонт. Моя тень тянет нас двоих. На каналах только снег, на канале тонкий лед наклоняет горизонт. На каналах только снег, на канале тонкий лед наклоняет горизонт. Моя тень тянет нас двоих. На каналах только снег, на канале тонкий лед наклоняет горизонт. На каналах только снег, на канале тонкий лед наклоняет горизонт. Моя тень тянет нас двоих. На каналах только снег, на канале тонкий лед наклоняет горизонт. На каналах только снег, на канале тонкий лед наклоняет горизонт. Моя тень тянет нас двоих. На каналах только снег, на канале тонкий лед наклоняет горизонт. На каналах только снег, на канале тонкий лед наклоняет горизонт. Моя тень тянет нас двоих. На каналах только снег, на канале тонкий лед наклоняет горизонт. На каналах только снег, на канале тонкий лед наклоняет горизонт. Следующий трек вы не слышали. Шум копошения. Блять, надо выпить. Очень сложный трек следующий. Нам нужна ваша поддержка. Шум копошения, шум, шум, как на вокзале лосьота. Опьяненные огуречным лосьоном призраков взводы проникают, как сточные воды, в легкие спящего в трюме юнги. Мозоли глаза, как на пальце фаланги. Фурункул, разбитые лица и грязный оскал. Голос прямо у виска сказал: вакуум мысли рождал монстра похлеще трехглавого пса. И ужас, что нес он в пасти своей, я бы хотел описать. В блокноте над каждым словом корпел в редкие минуты света и шума. Одиноко в толпе, но чаще тьма сжирала меня. Тогда еще ребенка, для него лишь емкость. Голос перехватывал руль в своем теле, как в стеклянном кубе безрукий мим. Другим он смывал социальный грим, меня оставлял беззвучно жить месяцами. Мир распадался на плотный дым, за которым не вещи, грубые маски, глухие мозги, ничего кроме писка. Как будто во внутренней муке мозги, вновь проезд все мозги, виски сдавит тугой поезд. Голос шепнул: толкни. Зачем? Толкни, прикольно будет. Я толкнул, прикольно. Он упал под поезд. Голос шепнул: толкни. Зачем?
Толкни, прикольно будет. Мир разделился на до и после, как труп незнакомца на рельсах. В тот вечер это нереально встречало. Отробились плечи Атланта, его вечность гарантов точки опоры. Теперь это точка росы. Туманные раньше сны из ноздрей вытекали тонким красным ручьем. Туманные раньше сны из ноздрей вытекали тонким красным ручьем. Синие руки отвели расти в изоляции, верить в желтые стены и перестать бояться. Синие руки отвели расти в изоляции, верить в желтые стены и перестать бояться. Синие руки отвели расти в изоляции, верить в желтые стены, перестать бояться. Синие руки отвели расти в изоляции, верить в желтые стены, перестать бояться. Синие руки отвели расти в изоляции, верить в желтые стены, перестать бояться. Синие руки отвели расти в изоляции, верить в желтые стены, перестать бояться. Синие руки отвели расти в изоляции, верить в желтые стены, перестать бояться. Синие руки отвели расти в изоляции, верить в желтые стены и перестать бояться. Вот такой грустный абстракт хип-хоп. О, мы все новые треки сыграли, прикинь. Не будем Малкович. Давай линии. Ае-ае. Ае индит. Надышавшись цветов, отупел край, набрав другана, кричу на весь трамвай. Ну что, нашел слона? В ответ только гудки ожиданий, рельсы ведут не туда. Прошу этой повозки, боже, дай мне. Выбиваю рога, выбирая дорогу, каким-то порталер. Трамвай не держит удар, под ключку спешит, но мы можем взаймы с вами жить. Пока земля под ногами дрожит, мешки под глазами, нездоровый вид. Показательно в танец слов вложил стишки под азами. Мэтт Сити, good kid. Я один в этом транспорте. К чему не прикоснусь, все тает. Смак руки, обшивки кресла, хрустали и собачьим лая. Касание пальцев во всем трамвае, нет стекол. Откопкал ладонью, железный каркас исчез. Его ржавую облицовку теперь никто не вспомнит. Я парю вдоль бетонных плит и стальных нитей. Пьяное подобие Бёрдмана, пятикратная копия цепи событий этого фильма, уменьшенная до размера бюста Гилеры. Не льсти себе, уменьшенная до размера бюста Киры Найтли. Так-то лучше, ты же чертов в Сероксе, просто байтер. Утопижала себе в дюжине пит Батлайта, на миг забыв, что ты не забитый хоумбой, а гордый стрит-файтер. Я лечу вдоль раскрытой панорамы улиц. При моем появлении щеки города напряженно надулись. Кто-то в этом мегаполисе пьяный клоун краси, потерявший под ногами карниз, или забывший дорогу домой улиц, или кот-бегемот, наставивший примус, крича «Ура! Ремиз!» и выхватывающий за спины браунинг, замечтавшись, не заметил, как выехала из-за стены Ауди, врезался в нее и весь свой скелет раскрошил. Все кончено. Отойдите от меня, дайте мне спокойно попрощаться с землей. Где ты, моя Пенелопа? Кот завел угасающие глаза по направлению к двери в столовую. Ты не пришла ко мне в моменте равного боя. Ты же помнишь, для чего я все это устроил? Для чего сотни метафор и ночи без сна? Voilà vous coucher avec moi ce soir. Что, Серег, лучше звучит? Нет? Хуже? Тогда я буду свои треки играть. Только свои тогда буду играть. Жить. Тоска по ласкам, каскад рифом — это официально самый худший шифр, чтобы сбить свои попытки жить большими глотками и большой жизнью. Скрыть коммунизм глаз, ледяным отчизны, да и блять.
про что читать, если мой самый большой страх стать отчисленным. Посмотрите на наркомана, поехал под лист.